Кышка войско мимо, ошко длёгда мечтам тыдыш, пашка тошка югычинма, гашка сарица ишпетыш, локтыси тув совлуна, шуапурта лечут чера, щораз кокни диковайс, вырычкуем уджид йора. Злой и страшный, железным телом и в железной одежде. Именно таким предстает Курт Айка в поэме Михаила Лебедева. Да и имя этого персонажа с коми-языка переводится как «железный мужчина». В легендах Курт Айка – злой колдун и разбойник, грабивший суда и лодки на Вычегде, которые он останавливал протянутой через реку железной цепью. Как и все колдуны, он мог повелевать стихией, мог остановить словом плывущую по реке лодку или заставить реку течь вспять. Именно на реке, как гласит легенда, произошла встреча Курт Айки со Стефаном Пермским. Эта встреча оказалась роковой для Туна. Согласно легенде, Стефан убивает Курт Айку топором, а на месте его гибели возникает село Курт-Керос. Так кем на самом деле был Курт Айка? Реальным человеком или мифологическим героем? Об этом мы узнаем здесь, в Курт-Керосе. Начиная с 12 века река Вычегда, его территории, богатство все края входили в владение Новгорода. И новгородские люди ездили на своих ладьях и брали дань. Найдя здесь удобные места, они по всей вероятности организовали заставу. Вызвали своего мастера, который начал плавить железо и использовать изделия из железа для нужд заставы, то есть для ладей, для цепей, для гвоздей и так далее. Человека, которого слушалось железо, местные прозвали Курт Айкой – железным мужчиной. За века его образ оброс легендами, хотя в Курт-Керосе его считают вполне реальным человеком. Возможно, это то самое место, где жил Курт Айка? Да, возможно, здесь как раз стояла его изба, а здесь была его протянута через Вычегду цепь, и здесь он брал дань с проходящих судов. И изба была железная? Да, изба была кована железом. Сам Курт Айка был одет, как легенда гласит, железной одеждой, значит, он был воин. Теперь на предполагаемом месте избы Курт Айки лежит камень. Раньше он стоял на возвышенности и, как утверждают историки, служил ориентиром плывущим по реке лодкам. А вообще в окрестностях села несколько мест, связанных с этой личностью. Мы стоим на местечке Курт-Ягод, бывшая территория железного леса. Вот. И все названия местности, они более древние, получают от вод, от рек, от озер. Значит, я читаю, что это озера так и есть, которые упоминаются в первых летописных данных озерами Куртовскими. Тут серия озер. И они были, и сегодня даже, они связаны протоками с Вычегдой. Очень удобное место для стоянки, построить ремонта судов. И здесь я читаю, в этом месте вполне возможно существовала так называемая застава или гавань новгородских первопроходцев. Новгородских первопроходцев не интересовал уклад жизни и верований местного населения. Им нужны были пушнина и материал для ремонта и строительства судов. Раньше в этих местах стоял большой лиственничный лес. Это подтверждение, да, это, по всей вероятности, лиственница, видите, да? Это уже до революции их вырубали. И тут при Курт Айке, по всей вероятности, не сосновый бор был, а лиственничный. Он и для судов годится, строить и использовать. А уже, наверное, второе поколение или третье лиственницы в 1943 годах вырубали, здесь вырубили и на лошадях вывозили в Сысольск, там грузили на баржи и так далее. Сейчас о больших лиственницах напоминают лишь старые обветшалые пни. Деревья исчезли до единого. А вообще загадочного в этих местах много. Например, вот эти ямы. Вот видите, кладоискательские ямы уже. Вот тут искусственные. Давайте тогда пойдем искать клад. Вот если так посмотреть, это
ямы, посмотрите, одна, другая, третья, четвертая. Вполне возможно уже со времен этой революции, где искали клады. Говорят, до революции здесь существовала профессия кладоискателя. Хотя кто мог закопать в этих местах клад, неизвестно. На берегах озера жили издревле. Сейчас об этом свидетельствуют большие ямы, места жилищ. Впрочем, происхождение ям разное. Например, в этих, глубоких и продолговатых, когда-то жгли древесный уголь, который использовали для оплавки железа. Сотни вот таких ям, и увозить уголь куда-то неучему или куда-то не было смысла. Я думаю, где-то здесь выплавлялось это железо, где-то в этом районе. На берегу озера когда-то кипела жизнь. Плавили железо, ковали гвозди и цепи волокуши, строили суда. Но очень скоро северными богатствами заинтересовались московские князья. Направлен Степан Пермский от имени уже Московского государства на Виме. Он начал христианизацию края. И по всей вероятности, вот в ходе христианизации, конечно, Новгороду, княжеству Новгородскому здесь, то есть, не было пользу, потому отсюда возникли противоречия, которые породили ряд военных конфликтов. Вот, и эти конфликты продолжались более 100 лет, пока в 1499 году здесь не прошло войско под руководством уже Семена Курбского и других, которые положили конец уже сопротивлению. В результате новгородские владения перешли к московскому государству. Именно противостояние двух государств и нашло отражение в легендах о разбойнике и колдуне Карт-Айке. Разве мог новгородский выходец обрести положительные черты? Впрочем, век укротителя железа не закончился с приходом московской власти. Здесь и сегодня все напоминает о нем. Эти места богаты железной рудой, и их названия тоже связаны с железом. Кыртьяг – железный лес, Кырты – железное озеро, Кыртвиз – железная протока, Карткирос – железная возвышенность, и сам символ Карткироса – железный человек. А находятся эти железные места всего лишь в 40 километрах от столицы республики.